Всем привет, с вами канал Александр ТВ, и сегодня мы выживаем в Майнкрафте с друзьями, часть третья. Поздоровайся. Привет. Кто-нибудь услышал меня? Да. Окей. Короче, Блин, теперь иди сюда. я не хочу идти сюда, мне нужна одна постелька. Я Конечно, знаю, хочу... где мы будем жить. Мою не трогать, что я там вырыл. А Окей? можно второй хоум поставить? Чё? А можно второй хоум поставить? Ну, поставь, попробуй как-нибудь. Блин, мне нужна еда. Но до домика осталось немножко, я знаю. До нашего? Нет. О, он вырос! Не зря я тебя кормил. Кто? Кролик. Крольчатина? Да, Пойду я убью не его. зря я Пойду убью не его. зря ему. Ты не знаешь, где. А откуда зомби? Не знаю. Блин, я почти добежал. Я Пам-пам-пам-пам. добежал. Ну, знаешь, кто ограбил этот деревню? Кто? Этот, тот пацан, который мы встретили. В смысле, какой Ну, пацан? ой, ну я встретил. Ну, того, который я встретил, дом. Я сейчас хочу найти того, вот тот домик, взять там кровать. А он не запривачен? Нет, я тебе А говорю. зачем тогда ты его... Почему ты тогда его тогда не взял? Потому что я не знал, что для костра потребуется кровать. Я в отличие... Я не знаю, чем ты там занимаешься. Я в отличие от тебя тут вещи делаю. Да. Блин, ладно, я скрафчусь шерсть. А шерсть, ты где? Ты где? Ты тут нет? Так, если что, если ты что-то заметишь плохое, все вещи в этом. Все вещи... Не все. Почему не все? Ну тут еще в сундуках остался. Откуда ты знаешь, я все вещи переделал. Они тут. Так, мне нужно 3 железа. У меня тут есть свои. Все в сундуках. Так, у нас тут, да, есть. Ладно, я пойду за лавой. Лава, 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 У лава, нас там лава. вообще сундуков не будет, я не знаю, для чего эта местность. У нас там вообще ничего не будет. Лава, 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 Лава лава. седан. Лава, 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 Судан. Лава. Я пока бегаю, у меня голод закончился. Что ж такое? Весь хавчик, если что, тут. Мне не нужен твой Нужен какой-то ну, Рома. Что? Нужен какой-то побольше. Где ты? Что? Ну ты понял, нам нужен побольше. Ты чё? Нам путь нужно сделать до склада, а то так это не делай. Ну делай, что ты? Я не знаю, вот ты тут мастер редстоунов этих, давай делай. Ну подожди, мне надо за лавой. Я хочу, вот, ты хочешь вот костер? Нет. Да, ну а что, ночь будем проводить там. Петь песни. У нас кровати мало. Ну, я сделал кровать. А мы на одной кровати не уютимся. А мы будем сидеть на пеньке. В каком пеньке у нас на горе нету пеней?
Я не знаю, сделаю пенек. А вот ты что сделал за последнее время? Я собрал ресурсы для того, чтобы сделать это. Лава седан. Динь-динь-динь, баклажан. Лада цыган. Так, все, Ром, я все вещи вроде бы переправил. Окей. Осторожно, тут лава. Где? Тут сверху. Ой. Я случайно свалился. Ну, А если что, на нижний Так, этаж всё. можешь заходить уже. Надо еще на один блок. Так, все. Ну, в принципе, все. Я сделал то, что хотел. Так, нам надо что? Нам бы желательно захватить, знаешь что? Всё. Вот эту вот воду. Нам надо этот какой-то построить причал, и чтобы ты его заприватил, потому что у меня уже все. Чё, все. Мало тебя. Ну, у меня кончается вот этот вот. У меня приват, и все, я не могу больше приватить. Да серьезно. А? Да серьезно. Да. Я 3 привата сделал уже. Ну, 3 привата это не все. А сколько максимум? Ко мне кто хочет тпшнуться? Не надо. Так, а теперь я посмотрю, как делается. Не скажу, что. Нифига себе, мы можем флаг спокойно сделать. 2 флага. Да. А? Только все это. Не все это трать. Ну, для тебя оставил, не переживай. Мне мало тебя. Окей, ладно. Чего у нас много? Вот много лука. Мне пофиг, я уже сейчас что-то сделаю, пофиг. Мне мало тебя. Так, Ром, я забыл. Смотри, вот сперва флаг делаем, а потом только на нем рисунки какие-то, да? Да. Так, ну, я думаю, сейчас буду очень очень долго париться насчет кое-чего. Но это оказалось не так. Есть. А тюльпан как ромашка подойдет? А что? Ну, нужно срочно. Ну, посмотри. Смотри. Это мы убираем. Ко мне не сходить, потом покажешь. Хочешь, чтобы он у нас потухал? А чё? Ну, хочешь? У нас в двери Петрович. Так, что я хотел? Я хотел взять тюрьку. Не знаю, тюрька. Я же с какой-то микс просто сделал. А трава как подойдет? Трава как ромашка подойдет, короче. Надо сейчас пойти. Поехали. Ты кого, лошадку сделал? Нет. А что ты говоришь, поехали? Я на этот, я вагонетку возьми, короче. Куда? Вниз, что ли, ты хочешь сказать? Да. К нам в склад ты поехал? Да. Так. Тут вагонеток нет. Подожди, я хотел что? А я хотел кирку мою. Поехали. Нет. Окей. Давай поправляй. Так. Камень обычный есть. Помнишь, где камень обычный?
Вот он, раз. Так, куда ты... Вот, что я думаю, он вот тут, Рома, на этом пойдем этаже. со мной. А ты что сделал? Что ты сделал? Пойдем посмотришь. Подожди, Пиши мне home, надо... home, пиши. Сейчас, подожди, мне надо... И выходи Подожди, в нашу флаговую галерею. И я вам показываю свой флаг коронный. И давай. Давай, Что здесь? давай, да. И... синий? Теперь синий сет. Ну окей. Вот, Но у вот, меня вот. он уже есть. Он уже у меня есть, только фиолетового цвета. Ну да. Так, Так, ну ладно, все. Всем удачи. И всем удачи. Всем пока. И с вами был канал Александр ТВ. Подписывайтесь, ставьте лайки и everybody, that's now.